сука, блядь. Давай, пропускаем. Нормально. Обалдеть. Как гудеть один? Куда база? Северную площадь. Ебать мой хуй, да как так-то, блядь? Наступающим днем автомобилиста. Не упустите предложение месяца от Toyota Центр Барнаул. В договоре с оператором сотовой связи. Нарушителей будут штрафовать, при этом под запрет не попадают обязательные сообщения от властей, оповещения о чрезвычайных ситуациях, а также полезная информация от мобильного оператора. На, блядь. Бараны, сука, блядь.